Вы знаете, очень тяжело следить за лидером, когда лидер видит что-то, которое остальные не видят. Потому что ты толкаешь людей к тому невидимому, который ты видишь один. Только нужно очень большое единство, чтобы идти за лидером в такие случаи. Когда ты не понимаешь, о чем он говорит. Ты не понимаешь, чего он толкает, чего он, давит на тебя, короче. Потому что он видит что-то, которое все остальные не видят. То же самое для отцов тоже. Отцы то же самое. Если он трезвый отец. И вы помните, как мы дали понятие отцовства днем, или с утра, или вчера. Отец – это не человек. Есть три понятия отца. Три понятия отца. Первое понятие отец – это тот, который мы все знаем. Это биологический отец или физиологический отец. Это тот, который просто переспал с женщиной, и с его семени ребенок родился. Но это еще не отец. Это еще не отец. Вы согласны со мной или нет? Хорошо, 3 человека мужчины есть. Побегите сюда, пожалуйста. Поможете мне проповедовать. 3 человека, бегом. Так, скажем, что это те, как называют те, которые, не имеют дома такой, скатающие, которые... Скитальцы, да, мы говорим? Скитальцы, то есть ты скиталец отец. Переспал и пропал, короче. Но ты не будешь таким, я просто как пример. Да? И пропал. Это есть отец или не отец? Не слышу. Это не отец. Это не отец. У меня такой биологический отец. Я его до сих пор не видел. Я его никогда не видел. То есть это не отец. Вы знаете, кто у меня отец? Женщина. Бабушка, которая подобрала меня и воспитала меня. И сделала меня человеком. Верила в меня, когда я не был способен верить в себя. И вы знаете, когда я уже покаялся, у меня было очень много вопросов, потому что она умерла до того, как я покаялся. И такое осуждение приходит. Ты уже пришел к Богу, ты уже покаялся, и ты начинаешь думать, она же не покаянная, она же не покаялась. Она будет на небе или нет? И ты начинаешь думать, она же не покаялась, я покаялся. Я познал Бога, она же Бога не знает. И ты начинаешь думать, если неосторожно, можно начинать где-то думать, что тебе повезло больше, или ты лучше, потому что она неверующая. Но с позиции отцовства ты не имеешь права даже мысли допускать. Благослови, благодари Бога за то, что она, даже если ее нету живи, преклонись перед ее памятью, что она тебя поняла или поняла. Благодаря ей ты жив. Это не твой вопрос, куда она пойдет. Это не твоя прерогатива. Это прерогатива Бога. Ты не решай такие вопросы. Это не твой вопрос. Займись твоим вопросом. А какой твой вопрос? Посчитай отца и мать твою. Все, это твоя прерогатива. Этот, который меня где-то родил, это не мой отец. Но при этом я его не проклинаю. Я не обижен на него. Он сделал свое дело, слава Богу, что я здесь оказался, короче. Бог с ним. Я его посчитаю, я его не ищу, я его посчитаю. Говорят, что жив или мертв, я не знаю. Но я не имею зла к нему, я его благословляю, где бы он ни был. Но я живу с моим отцом, который меня воспитал. С людьми, которые он меня познакомил. И я строю отношения дальше с этими людьми. Я его не знаю, поэтому я не могу ничего о нем говорить. Но моя мама, тоже меня не воспитала. Я тоже ее не знаю. Но я ее хотя бы знаю, где она живет. Я познакомился с ней. Она меня не воспитала тоже. Она не вложила в меня ничего. Я ее не знаю.
Допустим, у меня она жива, моя мама жива. Я не знаю, если у кого-то есть такое отношение. У меня любовь материнская и отцовская бабушка. Это очень тяжелое ощущение. Потому что я знаю, что эта женщина меня родила, но как чужой человек для меня. Но что я должен делать? Я ее люблю, я ее посчитаю, но как нету материнский инстинкт, нету материнское отношение. Но я ей плачу зарплату. Она меня отдала бабушке, когда мне было год или 3 года, и вышла замуж. Что я теперь делаю, чтобы ее посчитать? Я ей плачу зарплату, я плачу за образование ее 5 детей. Они все учатся в университете или где-то. Я плачу за это. Плачу и содерживаю ее мужа. Я их не знаю. Но я плачу за них, как мой из-за нее, арендую дом им, из детей и финансирую все их. Это просто мое почтение. Хотя они мне ничего не вложили, ничего. Но посчитай отца. Некоторые говорят, она же вас бросила. Либо я буду держать обиду, либо я буду счет, как там, равнять счет, или как называется. Либо я буду сводить счет, либо я буду послушен. Я думаю, что проще не жить в обиде, не жить в ненависти, жить просто послушание не ей, но Богу. Почему? Она же ничего не делала. Палец от пальца не делала. Я не знаю, но почему-то она родила меня. Она родила меня. Я ее не знаю, у меня нету материнский, чтобы звонить каждый день. Нету этого. Но она родила меня. И Бог говорит, посчитай отца и мать. Она родила меня. Этим все сказано. Я что-то ей обязан. Но отец, у меня просто нету никаких информаций, поэтому я не могу ничего делать. Поэтому ничего там не могу делать, но с мамой у меня есть информация, могу что-то делать. Поэтому, но это мама все равно не отец мой. Это просто биологическая мать, я делаю то, что я могу делать. Но у меня есть отец, это бабушка. Бабушка умерла, но у бабушка есть моя сестра, мой брат, те, которые меня воспитывали, когда я рос бабушкой и когда бабушка умерла. Вот для меня они мой отец, они моя семья. Вот им я делал то же самое там, но здесь у меня уже есть не только обязанность, то, что я делал, здесь уже есть тепло, есть здесь. Здесь уже есть, как вам сказать, отношения. Здесь уже есть сердце, больше, время я провожу, это самое, потому что мне хочется, то есть это другое отношение, да, вы понимаете, да? Вроде бы дело то же самое, но здесь у меня дружба есть. Окей, первый вид отца, понимаем, что такое первый отец? Биологический, но биологически это еще не отец. Теперь, что такое перевод отца? Я потом вам дам греческий перевод, еврейский. Но по-еврейски, кто такой отец по-еврейски? Слово «отец» для евреев, еврейское понимание отца, это не биологическое понятие. Поэтому в еврейской культуре они зачастую считают матери, маму, как линию. Кто слышит, материнской линии. По материнской линии они считают. Вы знаете, почему по материнской линии? Потому что для еврейской культуры кто воспитал человека и есть отец человека. Кто понял, кто воспитал и есть отец. А раз мама
больше воспитывая, больше, вкладывая больше, заботиться, считаю материнской линии. Непонятно вам? Если вы хотите уехать в Израиль сейчас, да, они считают, не мужчина, который только переспал и ушел, а мама материнской линии, который вкладывал. Поэтому отец, еврейское понятие, это человек, отец только тот, который воспитал, тот дал тебе путевку в жизнь. Поэтому, когда спрашивают, кто твой отец, они не имеют в виду, кто биологический отец, кто переспал. Они имеют в виду, кто дал жизнь, кто тебя воспитал, кто дал путевку в жизнь. Чье ДНК ты несешь себе, не биологически. Чьи ценности ты несешь, чьи образ ты несешь. Вот отец – это человек, чьи образ ты несешь в мир. Чьи ценности ты несешь в мир. Чьи ценности ты несешь в мир. Вот зададите себе такой вопрос сейчас. Вы, которые сейчас сидите, чьи или чьи ценности вы несете в мир? Это ваш отец. Чей образ вы несете в мир? Это ваш отец. Вот это есть отец. Если это ваша мама, если это ваш пастор, если это ваш лидер, вот это ваш отец. Вот как определить. Кто тебя учил, кто тебя научил, те навыки, по которым ты сейчас живешь. Кто тебя дал направление, путевку. Кто тебя научил жить по тем постулатам, который ты живешь. Вот это второе понятие отец. Отец – это тот, который формировал в тебе образ, по которому ты живешь. Вот это второе понятие отца по еврейской линии. Вот второе понятие отец. И если эта женщина, она намного более уважаемый. Он намного более уважаемый. Если он это пастор или это раввин, он намного более уважаемый, чем этот вот. И третье понятие, это называется понятие отец, тот, кто положил начало не физического человека, даже не ценности одному человеку, а тот, кто положил начало роду. Или, допустим, отец нации. Авраам, Джордж Вашингтон, отец нации в Америке, да? Потом есть отцы нации, Авраам Линкольн. То есть тот, который, называют отцами, потому что они положили начало. Отец гидрофизики, отец веры, отец химии, отец телевидения, самолетов, отец самолет. Вы понимаете, что я имею в виду? Да? Они основоположники. Вот это есть такое третье понятие отцовства. Вот такое понятие сильнее, чем такое понятие. Но самое сильное, потому что вот это такой отец. Потому что он закладывает ценности, образ и ДНК, генетики вашего поведения каждый день. Поэтому, когда вы посчитай отца и мать, Библии, имеется в виду вот это Божье. И это. А потом и это тоже. Но имеется в виду прежде всего вот такого отца. Допустим, другой пример. Родился парень, и его родители оставили его в детский сад. Или детский дом, прошу прощения, детский дом. Месячный возраст. Но во втором месяце его подобрала другая семья. Усыновили. И теперь этот ребенок стал Билл Гейтсом. Успешным человеком. Стив Джобсом. Или кого-то. Стив Джобс, между прочим, его тоже усыновили, Стива Джобса, который Apple делает. Его усыновили. То его отец. Он никогда не говорит, он не носит фамилию этого, который его оставил в детском саду. Он не носит его фамилию, не несет его фамилию.
И не говорит об этом отце никогда. Знаете, о ком он говорит? Об этом, который его установил и воспитал, дал образование, дал ценности, дал, это самое. Отец – это тот, кто воспитал тебя. Вот так вот. Отец – это тот, кто дал тебе путевку в жизнь. Тот, кто вкладывал в тебя. Это чей образ ты несешь, по чьим ценностям ты живешь. Теперь с этим пониманием давайте откроем, кто-то будет мне читать Библию. Ефесянам, спасибо, ребята. Ефесянам 6 глава, с 1 по 3 стихи. Я буду проповедовать сегодня на тему «Посчитай отца и мать». Ну, между прочим, каждый день об этом только и проповедую. Ефесянам 6, Нет, 1, давайте 3. я по-другому скажу. Почему нужно посчитать отца и мать? Почему нужно посчитать отца и мать? Почему нужно посчитать отца и мать? Почему? Зачем? Ефесянам, да? Ефесянам 6, 1, 3. Да. Дети, повинуйтесь своим родителям в Господе, ибо сего требует справедливость. Почитай отца твоего и мать. Это первая заповедь с обетованием. Да будет тебе благо, и будешь долголетен на земле. Обратите внимание, написано, посчитай отца и мать, ибо это требует что? Скажите все, справедливость. Не слышу. Не слышу. Не слышу. Не слышу. Не слышу. Справедливость. Это требует справедливость. Что требует это? Справедливость. Это требует справедливость. Какая справедливость? Есть справедливость в этом. Ой, слушайте, ребята, вам надо будет здесь сидеть постоянно некоторым. Представьте себе, кто-то еще раз прибегите, пожалуйста, ребята. Какая справедливость это требует? А справедливость простая. Допустим, то рос, если, хорошо, не важно, вы знаете, допустим, он рос в детском саду, в детском доме, то есть без отца, без мамы. Кто из вас знает, что такое расти или вырасти, расти или, да, расти и вырасти. Расти или вырасти в детском доме. Кто это знает? Что это значит? Кто знает, что это такое? Это ужасно тяжело. Не дай Бог вам знать, что это такое. В детском доме расти. Это ужасно тяжело. Знаете, только 10%. Это сейчас статистика, это удручающая. Только 10% из них становятся нормальными людьми. 10. Это значит, что если мы берем сейчас в Украине 100 тысяч детей, которые сейчас в детских домах, только 10% из них станут человеком. 90 тысяч, 40% из них умрут в тюрьмах. Другие 20% умрут по непонятной причине. Это уже 60. Остальные 50% порождают дети и других людей, которые тоже окажутся в детских домах и в тюрьмах всю жизнь. Еще 10% станут бомжами. 20% станут проститутками. Остальные станут ворами и преступниками. Вот что значит, потому что мы с вами не знаем это, мы не сталкиваемся с этим. Но пускай кто-то здесь скажет, кто действительно там рос. А из 10%, кто выжил и стал человеком, это вот потом лица своего. Это так тяжело, это люди так пашут. Они должны буквально лечь на костре, то есть
отдать себя на жертву полностью, чтобы стать тем, кем они стали. 110%, которые. Многие из них даже до 30 не доживают. Что значит расти в детском доме? Но этот рос в доме, нормальной семье. Вы знаете, почему он рос в нормальной семье? Потому что был папа, потому что был мама. Знаете, что значит нормальной семье? Он пошел в детский сад. А этот не знает, что такое детский сад. Он ходил в магазин, а это не знает, что такое магазин. Его одевали. Он даже не знает, что это такое, что не знает, нечего одеть. А это не знает, что такое, что-то одеть. Он даже не знает, что быть голодным, ходить целый день голодным. Он не знает, что это такое. А это знает, что такое быть голодным, ходить голодным целый день. Это даже не знает, что такое увидеть дядю чужого и сказать: папа, папа. На каждого мужчина, который проходит по улице, когда папа, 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 папа. Он не знает, что это. Но он не знает, что это такое. Этот даже не знает, что такое. Любую женщину проходит мимо тебя, и ты говоришь: мама, мама, ожидаешь, что она обнимет тебя, потому что он никогда не знает, что такое материнское объятие. Он не знает, что такое жалеть. Он не знает, что такое гладить по головке. Он не знает, что такое тепло. Он не знает, что такое обогреть в душе. Он не знает, что это такое. А это только, это все всегда жил в этом объятии, ласку, гладить. Ой, он не знает, что такое защита. Это вообще не знает, что вообще это существует, что кто-то не знает, что такое защита. Какая тогда справедливость требует? Какая справедливость требует, чтобы посчитали отца и мать? Какая справедливость требует? Справедливость то, что папа и мама, и благодаря их усилиям, он не знает все, чему пришлось проходить этому. Вот эта справедливость требует. Вот такая справедливость требует. Это требует справедливость. Это требует справедливость, посчитай отца и мать твою. Справедливость требует. Логика требует. Справедливость требует это. Справедливость требует. Какая справедливость? А то, что тебе отдали. Какая справедливость? То, что тебя возили в детский сад. Какая справедливость? А то, что тебя дали, обогрели летом, зимой, когда тебе было холодно. А то, что ты не знаешь, что такое зима. То, что ты не знаешь, что такое лето. То, что ты не знаешь, что такое пальто, где найти. То, что ты не знаешь, ходить голодным. Ты не знаешь, что такое. Справедливость требует. Это требует что? Не слышу. Это требует. Это требует. Это требует. Это кто требует? Посчитай отца и мать. Это требует. Давайте тогда перенесем это в духовной плоскости. То же самое. Ужасное. Что значит жить в детском садике? Это изнасилование, это продажи, это... Но он не знает, что это такое. Справедливость требует. Даже если ты потом вырос, как вы будете это оценивать? Что он теперь вырос и сказал: а мне папа и мама ничего не сделали. Папа и мама ничего не сделали. Да? Слушай, тебе папа и мама ничего не сделали? Папа и мама ничего не сделали? А почему? Как ты пошел в школу? Какую школу ты ходил? Вот такую школу. Кто тебя туда понес? За руку принес сюда. Папа, это же в детстве. Это же в детстве. Это же в детстве. Как ты закончил школу? В каком классе? 11 или 10 классе. Как? Кто тебя проводил? Как ты закончил? Они же меня направляли. Ты не благодарный свинья. Извините за такое слово. Ты не благодарный сволочь, или как там говорят. Ты не благодарная душа. Ты не благодарная душа. Тебе твое место в зоопарке.
Тебя надо там связать как животного, и на тебя, чтобы живые люди приходили и смотрели. Ты не благодарная душа. Зоопарк или как? Зоопарк твое место. На тебе нужно выставлять, как тебя нужно выставлять как экспонат живого. На живого экспонат, или как говорят? Экспонат. Надо на тебе смотреть как на экспоната живого. Потому что ты не благодарная душа. Твое место не среди людей. Твое место среди зверей. Среди зверей и животных. Твое место не среди людей. Тебя кормили. Грудью. Сколько месяцев тебя кормили? Сколько месяцев тебя носили в животе? Сколько месяцев тебя одевали? Какой институт ты закончил? Скажите: Господь, прости нас за грех неблагодарности, за проклятие безотцовщины. Прости нас, Господь. Вот почему вот моя мама, я ее не знала, она при мне живых, моей памяти, ничего мне никогда не сделала. Но моих неживых памяти, когда я не помню, когда я никто, когда я в желудке, когда я ничего не знал, она носила меня, еда носила. Знаете, сколько людей делают аборт? Поэтому у меня нету к ней чувства, я ее не знаю. Но я обязан ей. Я обязан ее посчитать. Это требует справедливость. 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 Это требует справедливость моя. Справедливость моя требует это. Справедливость моя требует это. Теперь давайте поговорим о духовной части этого дела. Допустим, он пришел в церковь. Допустим, Потапаева. Или кому-то в церкви. Покаялся. Восстановили. Одели. Обували. Потом послали в институт. Иисус Навин. Закончил. Послали миссионером. Допустим, Донецк или Одесса. Куда угодно. Стал пастором. Или в Киеве. А потом он говорит: а у меня уже все, я уже все взял, то, что мне надо. Это не человек, это большой. Это требует справедливость. Когда ты не знал даже как открывать Библию, ты даже не знал, где Авраам или где Адам, какая разница между ними. Ты даже не знаешь, где Бытие и где Иоанна. Тебя кормили грудью, тебя воспитывали, тебя сделали человеком, тебя научили. И теперь ты повернул спину. Повернул спину? Ты повернул спину. Наши люди, которые тебя воспитали, они в заблуждение попали. Заблуждение? А ты откуда знаешь, что заблуждение? Кто тебя учил? Кто тебя учил, что есть заблуждение? Откуда это понятие, слово у тебя появилось? Не они ли тебя учили об заблуждении? Откуда ты стал таким умным? Откуда ты стал таким умным? Кто тебя учил? Вот таких людей почему нужно живого экспоната. Но Бог делает не живого экспоната с ним. Бог делает похуже для них. Я сейчас вам потом покажу, какое последствие. Не посчитать отца и мать. Если бы только тебя в зоопарке связали бы, поставили бы живого, это еще не живого, это по милости было бы. Но то, что последствия безотцовщины и непочтения к отцу и мать, намного посерьезнее, чем живого экспоната сделали. Намного посерьезнее. Я вам покажу. Намного серьезнее. Это требует что? Не слышу вас. Наверное, вы спите в зале. Это требует что? Что требует? Что требует?
я лично для себя, я даже не знал эти все откровения так глубоко. Но с первого дня я для себя, вот, посравните это с моей позицией, допустим. Если кто-то когда-нибудь помог мне в этом христианском поприще, и не только в жизни, или по жизни помог, ну, не важно, что он сделал. Я для себя давно принял для себя это решение. Кто-то когда-то мне помог по жизни, все, этот человек не должник навсегда. Даже если он не требует, даже если он не хочет, я буду всегда его вспоминать. Я буду всегда благодарен. Я всегда буду дарить что-то. Я всегда, пока я не умру, я всегда буду благодарен этому человеку. Если кто-то мне когда-то помог, все. Поэтому Библия говорит, мы не должны быть должниками в деньгах людям. Но мы должны взаимной любви. В любви мы должники все. Мы все должники. Если кто-то мне когда-то помог, не то, что воспитал, пастор Кумуи, он меня даже никогда не видел в Африке. Но через него я спасся. И если вы знали бы, как я его посчитаю. Наверное, вы видели чуть-чуть, как я его посчитаю. Когда он приезжал, Кумуи приезжал сюда. Он же меня не видел, он просто проповедовал по телевизору. Я покаялся, но я его должник. Апостол Тов, когда он меня не воспитал, он меня я уже стал зрелым, я уже стал пастором. Но даже если он меня не воспитал, я пришел к нему. Он меня принял, покрыл меня, когда я в этом нуждался. Все. Никогда его не покину и никогда его не оставлю. Я его должник навсегда. Пускай он меня наказывает, пускай он меня исправляет, пускай он меня отсчитывает. Все. Я послушный слуга. Ты что, стал умным? Умным стал. До тебя тоже были умные. Слушай, ребята, садитесь где-то там, потому что время от времени я буду вас вызывать. Читай это местописание еще раз, пожалуйста. Дети, повинуйтесь своим родителям в Господе, ибо сего требует справедливость. Теперь слушайте сюда. В этом местописании, Ефесянам 6:1, обратите внимание, что речь идет не только о том, чтобы посчитать родителей дома, которые физически, но четко написано там. Родители в чем? Не слышу? Есть понятие духовные родители. Существует понятие духовные родители. Существует отец в Господе. Существует мать в Господе. Существует папа в Господе. Отец в Господе. Именно об этом-то речь идет здесь. Почему здесь не говорит по плоти? Почему здесь не говорит по плоти? А потому что Бог знает. И это соответствует библейской культуре и еврейской культуре. Кто воспитал, тот и есть отец. Кто воспитал, то вкладывается на себя, то и есть отец. Вот почему он говорит в Господе. В Господе, Господе, Господе. Все это вообще требование, что мы говорим. Речь идет о Господе. Духовный отцов. Но и физически тоже. Но прежде он говорит в Господе. Не я написал, Бог написал. Библия, я считаю, в Господе. Посчитай отца и мать. Поэтому, когда кто-то вчера говорит, что я хожу кому-то в церковь, в пешному в церковь, слепота, невежество. Господи, родители. Ибо это требует справедливость. Ибо это требует справедливость. Какая справедливость? Приходи сюда, пожалуйста. Какая справедливость, если он пришел в церковь, он стал пастором, наркоманом, или просто наркоманом, интеллигентом пришел, допустим, или банкиром пришел в церковь, или бизнесменом, и теперь он стал служителем. Какая справедливость требует? Если я хочу уходить, я свободный человек. Я хочу уходить, хорошо. Молодец. Но Библия говорит, справедливость требует. Какая справедливость? Потому что кто-то тебя промолил в царство, во-первых. Во-вторых, кто-то тебя воспитал. Ладно, не тот, кто тебя промолил,
ответственность за тебя. Но кто-то вкладывает в тебе ценности. Кто-то вкладывает в тебе свой образ. Ты состоялся, ты стал зрелым христианином. Справедливость требует. А потом, я же уже пастор, у меня уже свое паство, а у тебя вообще ничего своего нету. Написано, если я не делаю дело отца моего, с утра я говорил об этом, если я не делаю дело отца моего, не верьте мне, Иисус сказал. Он не делает свое дело. У тебя нету своего дела. Иисус так говорит, у меня нету своего дела. Если я буду, пока вы верьте в меня, следуйте за мной, только пока я делаю дело отца. Только пока я делаю дело отца. Как только что я перестаю делать дело отца, вы имеете право от меня отказаться. То, что Иисус говорит. Сам Иисус. 37 стих. Евангелие от Иоанна, 10 глава. Вы можете от меня отказаться, как только что я перестаю делать дело отца. Но и пока я делаю дело отца, я достоин, чтобы за мной следовали. Пока я отдаю славу обратно отцу, пока я отдаю славу обратно отцу за все мое дело, за все, что я делаю, тогда вы имеете право за мной следовать. Как только что я начинаю приписывать эту славу себе, вы не должны больше за мной следовать. Вот что Иисус сказал. Почему? Потому что он понимает, это требует справедливости. Если бы меня не поставили, я бы не стал таким. Допустим, он говорит, это же я. Есть у нас такой, много таких в последнее время, которые поуходили, они умники. Допустим, был один, давайте я скажу, за того, кого мы поставили в Донецк. Он, вы знаете, отцы, почему это требует справедливость? Отец делает очень много невидимую работу, которую вы не знаете. За что посчитать отца? Допустим, мы его послали в Донецк, и за первый же месяц у него 500 человек было. Сколько человек? 500 человек за первый же месяц. Я туда поехал, и я видел это. 500 человек. И человек стал серьезным служителем, короче. Если второй, давай, беги сюда кто-нибудь, он спит. Ты беги пока. Пока тот спит, ты уже его сменишь сказал. Вот это тот, который рос в доме, который поставили, пастор Сандей, посольство Божье послали. Только потому, что посольство Божье поставил, пастор Сандей послал 500 человек за месяц. Пускай попробует тот, который из детского дома. Не из детского дома, но духовная часть, который сам просто получил от Бога призвание. Пускай попробует, поехав в Донецк, и за первый же месяц 500 человек. Почему тогда у него 500 человек? А потому что пастор Сандей 15 лет до того, как он вообще пришел в церковь, или 10 лет до того, пастор Сандей стоял на колени, 15 лет пробивал Украину. Потом пробивал Украину, сражался с бесами. Сражался с бесами, с демонами. И то, о чем вам никогда никто не расскажет, не дай Бог вам знать, что за какие переживания и какие сцены были заплачены отцом. Отец проложил дорогу такую, которая тебе даже и не снится. А он живет в иллюзии. Он даже и не знал, что этого было. Но можно спросить у тех, которые были в начале. Я 5 лет не спал до 5 часов утра. Я лег спать 12 часов утра, 2 часа просыпался под будильником и до 7 утра. Вот так. 5 лет вот так, чтобы пробить эту страну. Но одному Богу это известно. Но он-то не знает. Он пришел потом на готовое. И его поставили, и сразу успех. Это я такой красавец. Вот почему Иисус говорит, если я делаю, присвоивал себе славу, если я не делаю отца делаю, тогда все, я не имею вообще репутацию, кредит доверия. Я ищу своего, а кто ищет своего, тот не имеет славу отца. Но кто ищет славу отца, тот того отец посчитает. Вот, короче, он имеет 500 человек.
Но он начинает с нуля, сам пришел просто в Донецк, начинает церковь. Это первый месяц. У него даже не будет 5 человек, 5 человек не будет. Даже 5 лет спустя, дай Бог, если у него будет 50 человек. С нуля пришел, никто его не знает никогда. Ни помощи, ни финанс. А потом, вы знаете, что мне говорят? София или кто-то сказал? Да, я благодарна пастору Сандей. Но когда я начала церковь, ну, мне деньги не дали. А тебе дали деньги. Епископ, он сидит, он дал ей деньги. Деньги не дали. Но я сама, нашла деньги, чтобы арендовать зал. Арендовать зал, это что, церковь? Если церковь только чтобы арендовать зал, уже церковь это... Sempre бы уже пасторат. Представьте себе, арендовал зал. А толку, что ты арендовал зал, кто его заполнит? А то, что уже тебе пробили дорогу, тебе 5 лет или 10 лет, София, допустим, строили репутацию общенационального лидера. Кто тебя знал до того? Ты поканчивала жизнь самоубийством. Тебе строили репутацию, имя, величие. Отец пробил небо. Мало того, Отец использовал свою платформу, чтобы создать тебе славу. Отец поднимал тебе в глаза. Отец строил тебе существ. И ты сейчас говоришь о том, что я сам нашел деньги на аренду. Где справедливость? Справедливость требует. Если ты такой умный, если такой великий, отдай людей и начни с нуля. Отдай людей. Ты не такой великий. Отдай людей. Откажись от людей. Откажись от людей, пастора Сандей. Откажи от его славы. Откажи от его всей заслуги. Откажи от него. Начни как он. Чтобы была справедливость. Вот справедливость. Бог-то видел то, что Отец делал. Отец всегда делает то, что люди не видят. То, что ты даже сам не понимаешь. Почему я маму свою посчитаю и делаю это по спонсору не только ее, но ее детей, ее мужа, ее дом, ее это все. Потому что когда меня не было, когда я не был способен знать право от левого, когда я не был способен контролировать, никто, я был в утробе, она носила меня. Справедливость требует. За те жертвы, которые она ложила, которые я не видел, которые я даже не мог знать, справедливость требует. Посчитай отца и мать, ибо это требует справедливость. Слушайте меня кто-нибудь или нет? Спасибо. Читай 2 стих, пожалуйста. Почитай отца твоего и мать. Это первая заповедь с обетованием. Дальше, 3. Да будет тебе благо, и будешь долголетен на земле. Есть 10 заповедей в Библии. 10 заповедей в Библии. Сколько заповедей в Библии? Сколько заповедей в Библии? Сколько заповедей в Библии? Только одна имеет из них обетование. Заповедей, только одна с обетованием. Из них не создай кумир. То есть из них есть заповеди, которые говорят, служи только Богу. И то это без обетования. Есть другие заповеди, которые говорят, не воровай, не кради и так далее. И то без обетования. Одна заповедь с обетованием. Что касается отца и мать. Какое это обетование? Чтобы читать 3 стих. Да будет тебе благо. Скажите еще раз. Да будет тебе что? Да будет тебе что?
Да буде тебе что? Бог, Отец, дает тебе землю обетованную. Бог, Отец, дает тебе жизнь на земле. Но будет ли эта земля тебе благо приносить или зло, зависит от того, если ты будешь почитать Отца и Мать. Вот обетование. Бог посылает жизнь тебе в жизнь, в землю. Но будет ли благо тебе в этой жизни или нет, зависит от одного обетования. Это слово обетование можно еще по-другому интерпретировать. Это единственная заповедь с условием, приставкой. Приставкой. Будешь благо на земле, хочешь иметь благо на земле, один ключ. Посчитай. Вы знаете, вчера вечером я доказывал вам об этом. Все благо приходит в твоей жизни только в результате почтения кого-то. И всякое падение приходит в жизнь только в результате того, кого ты отказался посчитать. Вот где этот, который из Донецка я послал? Давай сюда. Донецк. Кого я пример привел из Донецка? Ты сам. Кого из Донецка? Вот ты. Забил, не слышишь меня, потому что здесь стоит перепуганный, он меня не слышит. Он только лишь бы мне стоять и все, он не слышит уже. Надо слышать. Надо здесь стоять и слышать. Вот он поехал в Донецк. 500 человек за месяц. А он говорит, это я такой крутой, это я такой. Это на меня пришли. Вы знаете истина на самом деле? Это благо и благословение пришло в его жизнь, потому что до сих пор он был послушный. До сих пор он чтил и посчитал отца и мать. До сих пор, пока ты... Делайте список всех благословений, которые было когда-то в вашей жизни. И вспомните историю, сюжеты, с чем это было связано. Все, до единого, связано с тем, что ты кого-то посчитал. До единого. Либо ты посчитал начальника на работе, либо ты послушался отца или мать, либо ты послушал дядя, либо тренера, либо кого-то. Ты кого-то послушался. Или ты кому-то служил, или ты кому-то помог. Ты что-то сделал. Есть где-то дам по счету. Ты кого-то посчитал. Все благо. Вот он получил 500, потому что он посчитал. Но этот же человек, о котором я сейчас говорю, он теперь скатает по миру. По Киеву сейчас скатает. 10 человек уже у него нету. 10 человек уже у него нету. Я говорю, 10 даже человек у него уже нету. Даже 10 уже нету. Даже 5 уже у него нету. Уже все бросили и все. Всякое поражение, урон и потеря в твоей жизни связано с тем, с кем ты отказался посчитать. Посмотрите, сделайте список в вашей жизни. Все потери, все уроны, все поражения, вы найдете тот же самый факт. Это связано, вы найдете факты, вы найдете случаи, вы вспомните, что это было в тот момент, когда вы кого-то решили не посчитать. Или обесчестил, или как пастор Надежда сказала, бесчестил, ты кого-то бесчестил. Именно с этим связано всяким поражением. Откуда я это знаю? Потому что там написано, земле, которую Господь Бог твой дает тебе, посчитай отца и мать, чтобы было тебе благо на земле. Благо, то есть Отец, Бог Небесный, дает тебе землю. Но будет ли благо там или нет, зависит от одного условия. Посчитать ли ты будешь посчитать отца и мать или нет. Благо будет или позор будет, зависит только от этого. Будет благо тебе на земле. И не только благо, и долголетие. Многие дни, или как там написано. Да будет тебе благо, и будешь долголетен на земле. Долголетие на земле. На земле. Этот парень, который имел 500 человек, у него будущее начало расцветаться. Он не, как только, что он перестал посчитать, долголетие прекратилось. Долголетие не имеется в виду физически только. Пока он чтил, церковь держалась. Он стоял как монстр, как гигант.
Это все прекратилось. В течение 1 года ничего не осталось. Руины только остались. Все. Руины. Долголетие. Все. Прекращается благословение. Прекращается благодать. Прекращаются милости. Прекращаются избытка. Прекращается все. Прекращается все. Прекращается все. И будет ли благо или нет, зависит от того, насколько ты будешь считать. Посчитать отца и мать. Шановать. Да. Пастор Насаша может быть не права. Пастор Сандей не прав. Заблудился. Пошел в King's Capital. А твоя проблема в этом-то? А твоя проблема в чем? Ты что? Ты их судья Бог поставил тебя или сыном? Кем тебя Бог поставил? Судья им или сыном? Кем Бог тебя поставил? Кем Бог тебя поставил? Судьям или сыном? С кем Бог тебя поставил? Судья или сыном? Ты Бог тебя Бог поставил? Ты судьям или сыном? А зачем тебе зарабатывать проклятие? А проклятие, зачем они тебе нужны? Проклятие это, зачем тебе они нужны-то? Тебе-то зачем нужны проклятие-то? А я сейчас вам покажу, откуда проклятие. Спасибо. Следующее. Слово «посчитать» на греческом и на еврейском обозначает не только посчитать отца и мать, это не только признать, да, это мой папа, да, это мой отец, это мой мать, да, я признаю. Это еще не посчет. Это называется уважение. Я в душе посчитаю. Я уважаю в душе. Если это у всех, я думаю, у всех нас это есть. Все мы уважаем пасторов, все мы уважаем лидера. Да, я признаю, что он мой пастор, он мой лидер. Да, я признаю. Это не посчет еще. Да, я признаю. В принципе, это мой пастор. Да, я признаю. Но где-то там еще есть гордость. Ты не сокрушен. Что такое посчет? Но в оригинале слово шана, шановать, посчитать обозначает вознаградить кого-то за то, что он особенный. Вы уловили? Это не просто сказать, я посчитаю, я признаю, да, я вознаградить его за его особенность. Допустим, когда пастор Босе приходит, и я стою, чтобы дать ей мое место, это не просто потому, что человек пришел. Или потому, что женщина пришла. Их много, которые ходят здесь. Но я не поднимаю свои ноги, на ноги свои. Но я стою, ноги, посчитаю, потому что она моя жена, она особенная, она отличительная, она другая, она моя жена. Я не только говорю, что она женщина или она особенная. Она не только особенная. Если я говорю, она особенная, и я не стою, и я не делаю ей ничего, это неправда. Я только уважаю все, я только говорю все. Разница между уважением и почтением – это то, что уважение – это теория, это в душе. А почтение – ты делаешь что-то. Или ты платишь цену. Ты платишь цену этому человеку или ради этого человека, потому что он особенный. Допустим, я вам покажу другой пример. Это плохой пример, но я привожу. Кто когда-нибудь слышал о том, что кто-то... А включите свет, который или вам не нужен. Мешает или что ли? Мешает, да? А включите его. Какой-то свет выключился. Нельзя включить. Можно включить? Тогда завтра пускай сделаю. Плохо слышно, да? Тогда надо взять кассету. Кассету надо будет взять.
Пример такой. Плохой пример. Не дай Бог такой пример. Но кто из вас слышал когда-нибудь, что кто-то попал в реанимацию? Или получил рак? Кто-то слышал вообще слово такое? Люди говорят. Что-то заболел раком или попал в реанимацию. Кто-то слышал. Просто люди разговаривают. Вы слышали такое? Когда-нибудь слышали? Кто из вас за то, что вы слышали, что кто-то попал в реанимацию, пошел домой, собрал сумку и переехал туда в реанимацию с ним жить? Кто из вас когда это сделал? Вы это не делаете. Хотя вы имеете сострадание, вам жалко, вы молите в сердце, ой, Господь, спаси. Но, если это твой сын, твоя сестра, твой брат, твоя жена, твоя супруга, только что ты слышал, попал в реанимацию, что ты делаешь? Собираешь сумку и едешь сюда. Это правда или нет? Почему ты тогда на Васю не поехал? Почему на Васю не поехал в реанимацию? К Васе. Почему Николаю к больницу не поехал? Потому что тебя жалко, он есть кто-то, но для тебя он никто для тебя. Он никто для тебя. Он никто для тебя. А почему ты на своего сына поехал или на твоего отца? А потому что он мой отец, он мой сын, он мой брат, она моя сестра, он мой, это мое. Ты поехал туда, платил цену. Посчитать, это когда мы платим цену за то, что кто-то особенный в нашей жизни. За то, что кто-то сделал что-то особенное в нашей жизни, я готов ради него платить цену. Или как это сказать вам? Допустим, я пришел в суд, да? Там в основном люди там находятся, которые хают пастора Сандей. Но я проклинаю все там подряд. И я прихожу в себя. И пока я иду, там были другие бабушки. И телевидение говорят, вот он украл. Сандей, зачем ты украл 100 миллионов людей? И бабушки говорят, нет, это не Сандей, это наш пастор, он никого не украл. И они, как начали меня обнимать, целовать, ну, с этой стороны. И кто-то падает, кто-то ногу, кто-то руку снимает. Я шел. Для этих журналистов, эти самые, я всего лишь какого-то бандита, афериста, что, короче, телевидение им сказала. Но когда я пришел к этим людям, они не просто пропустили, чтобы я пришел. Они начали жертвовать собой, прикладывать себе, ложить себе на это. Почему? Потому что этот человек, пастор Сандей, не только то, что он особенный, но я готов оставить работу, я готов прийти на суд, я готов не работать, отказаться от семьи, плачу цену, жертвую собой, чтобы отметить для него, какой он особенный для меня. Хотя этими самыми я не имею в виду, что вы приезжаете на суд, туда вообще нельзя ехать, я вас прошу. Это я просто пример привожу. Я всем запрещал не ехать на суд, там ерунда делается, там вам не надо ехать. Только я вас умоляю, не об этом. Я просто пример привожу вам. Вы понимаете, что я пытаюсь говорить, да? Уважение, это когда ты в душе знаешь, что это человек, да, я его уважаю. Но ты ровным счетом ничего ради этого не делаешь. Но когда ты посчитаешь, когда ты шануешь человека, ты жертвуешь что-то, чтобы дать ему понять, насколько он особенный для тебя. Когда моя жена родила нашего сына, у меня никогда не было $1000 в руке. Но я нашел $1000. Я подобрал ее. Я собрал со всех сторон. И я купил ей шубу первую, которую я вообще кому-то когда купил. Или не шубу, как это называется. Потому что она особенная для меня. Когда второй сын, я хотел ей показать шановность. Не просто то, что я в цветы пришел, со цветами пришел в больницу. Вот тебе цветы, принцесса, давай поехали домой. Не.
Это не уважение, это не честь, это не почет, это не шанование. Это просто я пришел как, для галочки. Не. Когда второй сын родился, я уже мог собрать больше тысячи. Я собрал $4000. И я начал такой ажире. Я ходил целые 2 недели, ездил по городу, она не знает. Я ездил по всему городу, чтобы подобрал всех людей, чтобы мне помогли найти ожерелье такое. И я купил все 4000, которые первые у меня появились. Я купил, потому что она родила у нас в дождь. Я не просто сказать спасибо ей. Я должен шановать, отличить ее за ее особенность. Что такое шановать? Посчитать. Это когда ты что-то делаешь для того, кто особенный для твоей жизни. Шановать, оно требует какой-то определенный жертву с твоей стороны. Когда 3-й ребенок родился, я уже больше стоял, нормальный. Тогда машину купил. Тебе невозможно, чтобы твой ребенок, кто-то 9 месяцев страдал, носил этого ребенка в себе, платил цену, и потом ты только цветы принес и дал цветы, и все. Некоторые один цветок только принес. Нет, тебе надо сделать что-то такое, чтобы дать ей понять, что она особенная. И не только особенная, чтобы вознаградить ее за ее особенность. Вот почему я сторонник того, что ты должен дать своей маме и папе зарплату каждый месяц. Я и моя жена, мы женились. До того, как я на нее женился, я это делал. И когда мы поженились, мы приняли решение. Из нашего бюджета мы должны принести один конверт маме, ее родители и папа. Другой конверт моим родителям и это самое родственникам. Это обязательно. Обязательно. Вот что такое шанование. Если я уважаю, не только уважаю, если я посчитаю, я должен что-то делать для него. Я должен жертвовать что-то, чтобы дать этому человеку понять, какой он особенный для меня. Вот почему, вот откуда приходит понимание подарки на день рождения. Вот откуда приходит понимание подарки на особенные даты. Вот откуда это все пришло. Это называется посчитание. Это не просто подарок я тебе сделал, вот я такой крутой, это я красавец. Не об этом. Это искажение. Это искажение говорит, что вот я пришел, да, тебе увидеть, я тебя подарил. Давай посмотри на меня, какой я. Нет. Это ты склоняешься. Это ты посчитаешь. И ты делаешь что-то особенное. Это как, я не скажу, не хочется это сказать, но вот у нашего епископа машина сейчас подбирается, да? И хотя это наше обязательство, как пастор, как церковь, пасторство Божие. Но у него есть дети. И его дети, они говорят, мы, папа, тебя уважаем. Пускай церковь делает, что он хочет делать. Ты имя епископ. Но помимо этого, мы твои дети. Они не должны были это делать. Это не проблема. Что такое пастор? Он для них особенный, они его уважают. Может быть, у них нет, но они пожертвовали, они собрали со всех. Я не знаю, откуда они нашли в такой кризе, но они большую сумму сказали, папа, не важно, сколько тебя соберут, мы. Если бы они просто сказали, папа, мы тебя уважаем, конечно, будем молиться за тебя. Это не шанование. Это не есть шанование. Это не есть шановность. Посчитать, шана, это не есть шана. Посчитать, это значит, ты идешь на жертву, чтобы доказать, чтобы выделить человека, что он особенный для тебя. Разве это не красиво? Разве это не красиво? Будем начинать посчитать или нет? Кто здесь каждый месяц приносит что-то родителям? Кто здесь приносит что-то родителям каждый месяц? Нет никого. 3 человека, 5. Представляете, у нас проблема. У нас проблема. Я писал, у нас проблема. У нас проблема. Проклятие лежит на нас. А вот только 2 человека из апостольского или что ли? Андрей и Рома есть. Остальные есть из апостольского?
Another should visit daily peridi. Another should visit daily peridi. I told me bude slide was appreciated to neto is supposed to go. Нам надо этому учить. И я виноват, потому что я этого не учил. Потому что я боялся. Давайте я вам правду скажу. Я боялся учить даже об уважении к пастору. Я только один раз учил 10 лет тому назад, когда я написал «Ты и твой пастор». Потому что я боялся, что люди неправильно поймут. Что люди подумают, что это раболепство, пастор учит, что пастор требует уважения. Нет, это истина библейская. Нам надо это учить. Представляете, родители физически, и никто не дает. 10 человек говорят, что они дарят что-то в каждый месяц. Это неправильно. На нас проклятие лежит. Нам надо это разломать сейчас. Пускай это будет вода, пускай это будет цветы, пускай это будет копейки, пускай это будет доллар, пускай это будет гривны. Но ты что-то должен делать. Они особенные для тебя. Они твои родители. Они родили тебя. Они особенные для тебя. Дай им понять, что они особенные. А у меня самого нету. Не будет. Не будет никогда. И все, что будет, оно будет ветром унесено. Пока ты не начнешь чтить отца и мать. Все, что будет у тебя поступать, оно будет дырявые карманы уходить оттуда. Пока ты не начнешь отца и мать посчитать. Первая книга Царств, 9 глава, 6 стих. Первое Царств 9:6. Но слуга сказал ему: вот в этом городе есть человек Божий, человек уважаемый. Все, что он мне скажет, сбывается. Сходим теперь туда. Может быть, он укажет нам путь наш, по которому нам идти. Эта история, вы помните, как Саул или потерял, что он там потерял? Ослицу, да? Ослицы. И надо было что-то делать, они в тупике. Вот что делает отец. Вот что такое отец. Когда у тебя больше нету дороги, когда у тебя нету ясности, как дальше идти по жизни, отцы дают тебе направление. Когда у тебя туман в жизни, а момент туманов у нас все будет с вами. Потому что жизнь это складная штука, сложная штука жизнь. Будет много туманов еще впереди. Но я сейчас говорю не за биологический ток, я сейчас говорю за отца, который тебя воспитали, который вросли тебя, который у него есть ключ к твоему возвышению. У него есть вот это фонарь в руке, чтобы дал тебе дорогу, указать тебе дорогу. Это умный человек. Он вспомнил, что в этом городе есть отец нации. Это как третий случай, отец, который... Есть отец, есть человек, есть муж Божий. И он, давайте пойдем к нему. Он укажет нам дорогу. Он скажет нам, что делать. И если ты думаешь, что не будет моментов в твоей жизни, когда ты не знаешь реально, что делать, значит, ты вообще ребенок еще. Ты еще... Ты с какой планеты свалился? Значит, ты еще в жизни вообще ничего не понял в жизни. В жизни будет вот столько моментов еще, когда ты не будешь знать, что делать. Вот для чего нужны отцы. Он тебе скажет. Бог дает мудрость отцам. Бог дает дуновение отцам. Бог дает вождение отцам, руководство отцам, духовные тонкости отцам. Но еще один момент, который вы можете считать дальше. Когда они решили идти к нему, чтобы понять, что делать, и получить руководство в жизни, они приняли решение. Не, нам нельзя идти пустыми. Не слышу. Нельзя идти к пророку
Помазаннику, мужу Божьему пустыми руками. Не дай Бог нам совершить такую ошибку. Что это обозначает? Шана, шанование, почтение. Они знают, что если нам идти к Нему, нам надо Его посчитать. Нам надо наградить Его за то, что Он особенный. Нам надо жертвовать Ему что-то, чтобы дать Ему понять Его особенность. Где такие мудрые? Куда подевались остальные? Какую Библию мы читаем? Шановать значит видели человека, посчитать человека, пожертвовать человеку, видно что-то наградить человека за то, что он особенный. Дать ему понять, какой он особенный. С твоей жертвой. Тогда направление, которое он дает тебе, тогда вообще это высвободит эту мудрость и необходимо, в чем ты нуждаешься. Следующее местописание. Что значит посчитать дальше? Посчитать также обозначает слушаться. Слушаться родителям. Слушаться родителям. Слушаться родителям. В этом местописании, которое мы читали первое, посчитай отца и мать, чтобы было благо тебе на земле. Ефесянам 6 глава 1 стих. Давай Колоссянам 3:20 теперь читаем. 3:20. Дети, будьте послушны родителям вашим во всем, ибо это благоугодно Господу. Еще раз читай. Дети, будьте послушны родителям вашим во всем, ибо это благоугодно Господу. Что благоугодно Господу? Что благоугодно Господу? Вы знаете, что здесь речь идет не о родителях алкоголика, который тебе сказал, иди купи, не, будем напиться вместе. Речь идет о тех, которые через ценности ты несешь. Вот за такие родители мы говорим. Господи, Господи. Ибо это благоугодно Господу. Это те, которые вкладывали в тебя ценности. Это те, которые тебя создали образ тебя. За эти родители речь идет. Это благоугодно Господу. Это не только воля Бога. Это то, что в ушах Господа благоприятное. Благоугодно Господу. Послушание родителям. Нормальный сын, адекватный сын никогда не начнет спорить с отцом или с родителем. Никогда не начнет спорить. И я хочу остановиться на этом. Я однажды смотрел, лет 20 назад. Я был в университете еще. Нет, это 23 года тому назад. Смотрел телевизор, фильм, русский фильм, художественный фильм. Я в шоке. До сих пор я не могу это забыть. Папа, мама и сын ругаются между собой, да? И папа пришел. Что-то ты оскорбляешь матери. Ты не имеешь права. Это моя жена. Как он дал ему. Он так дал папу. Он ударил папа, вытолкнул его на шкаф. Это в фильме такое показывается. А потом мне сказали, что это не только в фильме такое бывает в этой стране, что такое бывает на самом деле. Сын ударил папу. Толкнул его в шкаф, и тот свалился на него. То есть сын ударил папу. Это такое проклятие. Не на шутку, друзья мои. Нельзя не то, что ударить папу. Если папа говорит, давай сюда, кто-нибудь. Кто тебя разбудил? Сразу проснулся. Но он правду от тебя сказал. Молодец.
Допустим, это мой сын. Я ему говорю, кто тебя разбудил? Он говорит, я не спал. Нет, ты спал. Но он так не говорит. Он говорит, я сразу проснулся. Искренний парень. Короче, скажем, что я что-то говорю, и ты не согласен со мной. Он мой сын, и он не согласен со мной. И он говорит, папа, ты не прав. Я не согласен с тобой. Вот это даже, это уже чревато. Настоящий отец не может, не то что спорить, какое слово? А? Как? Сын. Настоящий сын не может, перечить. Вот слово, которое не может перечить отца. Не может перечить отца. Не должен перечить отца. Отца или отцу? Отцу. Настоящий сын не перечит отцу. Не может перечить отцу. Допустим, я что-то утвердил. Я что-то сказал неправильно, да? Как себя вести? Я сказал, допустим, что солнце, или солнце крутит вокруг земли, и не наоборот, не земля крутит вокруг солнца. Ты говоришь, папа, это неправильно. Я говорю, серьезно? Нет, это самое. Я говорю, отец, слушай, я тебя, я вообще-то на ты, я лично не признаю, чтобы на ты с папой. Но ничего. Но папа, если ты хочешь, я тебе потом докажу это или расскажу. Но на самом деле это не истина. Но я тебя уважаю. Если ты так считаешь, это твое мнение, я тебя посчитаю. Это отличается от того, что, папа, папа, ты неграмотный. Какой из них есть сын? Отношение сына? Первый или второй? Первый. Это не значит, что согласиться. Не перечить отцу, не значит согласиться с тем, что он неправильно делает или говорит. Но по счету все равно должна быть видно. Вы увидели, да? Он не согласился, что действительно солнце крутит вокруг земли. Он не согласился. Но он не позорил его. Я не знаю, вы уловили разницу? Это не значит раболепство. Да, солнце крутит, это значит солнце крутит. Нет. Ты не зомби. Ты не зомби. Посчитать значит, ты не позоришь его, ты не унижаешь его, ты не делаешь так, чтобы он краснел. Вот что значит посчитать. А то, чтобы руку поднять, я вообще об этом не говорю. Отец не должен. Вы знаете по еврейской обычаю, если отец заходит, допустим, ты отец уже на этот раз, ты отец, я сижу, ты оттуда, давай, оттуда дальше. И я сижу, я сын, он отец, я не знаю, что он идет, ты иди сюда. И я только его увидел, я должен стать. Это еврейское вообще. Еврей знает, то настоящее есть еврейская семья, он знает. Он должен стать. Отец идет, здравствуйте, папа. Здравствуйте, папа. Он должен тебе ответить, прежде чем идти сесть. Мы потеряли это. Коммунизм, это все. Совдепа украли это все у нас. И в Царской России так тоже было. Он не говорит, телевизор смотрит, отец, папа, это ты пришел? Привет. Это не шана. Я жертвую своим комфортом. Я жертвую это телевизор. Я жертвую это самое, чтобы посчитать отца. Чему ты будешь учить своему сыну? Чему ты будешь учить своим детям, если ты это не знаешь? Чему ты будешь учить их? В еврейской семье, если время кушать, отец должен сидеть во главе стола. Самое главное место. Он должен там сидеть. И он должен благословить. Красота какая.
Он должен благословить еду, благословить семью, а потом он начнет кушать. Красота какая! Красота какая! Красота какая! Представьте себе, какое блаженство в таком доме. Нету места для перекания. Нету места для перекания. Нет места для перекания. Пашот. Есть место для пашота, но не для перекания. Встает. Здравствуйте, папа. Здравствуйте, папа. Здравствуйте, папа. Здравствуйте. Здравствуйте, сынок. Давай пойдем прогуляемся. Здравствуйте, сынок. Привет. Как твои дела? Вот то, что у нас должно вернуться в церковь. Это должно вернуться в церковь. Благородство. Благородство должно вернуться к нам в церковь. Благородство должно вернуться. И хамство должно уйти. И хамство должно уйти. И хамство. А то, что он говорит, папа пришел, допустим, ты папа. Папа пришел и говорит, а я сын. Я говорю, привет, папа, привет. Привет, как дела, папа? Ты не хлопаешь папе по плечу. Не даешь руку ему вот так вот. Если ты так даешь, давай. Если ты вот так делаешь папе, привет, папа. Это значит, что я с тобой равный. Вот мы стоим. Я такой же, как ты. Я не хуже тебя. Здравствуйте, папа. Мы склоняемся. Здравствуйте, папа. Здравствуйте. Тогда нету места для проклятия. Нету места для проклятия. Нету места для проклятия такой семьи. Здравствуйте, папа. Здравствуйте, папа. Здравствуйте, папа. Я так рад вас видеть. Так рад вас видеть. Здравствуйте, папа. Но это африканская культура. Кто тебе сказал? Какую африканскую? Иисус, между прочим, не европеец. Это азиатская культура. Это восточная культура. И Бог почему-то там его родил. Бог выбрал, эту культуру выбрал, не нашу культуру выбрал. Не нашу культуру выбрал, вот эту культуру выбрал, ту культуру выбрал. Так что обдумайся. Спасибо. Да, ты можешь пройти. Следующее место Писания. Притчи 15:5. Как тогда себя вести, если папа меня наказывает? Или мой папа делает то, что мне невыгодно мне? На то папа и призван. Вы пропустили это, ребята. Что делать, если папа, если отец делает, что мне не нравится? И он ведет себя со мной как то, что мне не нравится. Отец делает что-то, что мне не нравится. Как себя вести? Я говорю, на то и призван отец. Послушайте сюда, послушайте сюда. Алло, слушайте, смотрите сюда. Твой отец не твой болельщик. Твой отец не твой болельщик. Болельщик на стадионе там стоит. Он не тот, который болеет за тебя. Он может тебя болеть за тебя. Он может поощрять тебя. Но прежде всего, твой отец, твой тренер. Кто из вас знает, что есть разница между тренером и болельщиком? Не слышу. Есть ли разница? Болельщик только на трибуне, он вообще участие в твоей жизни не принимает. Участие в твоей судьбе не принимает. Он только на трибуне стоит и хлопает тебе. И чтобы у тебя эго растет. От болельщика эго, вот так растет эго. А от тренера, от отца, вместе растут. Но эго украшает эго так, что иногда ты даже думаешь, что я вообще никто, вообще я уже не знаю, вообще я кто-то или нет. Потому что отец знает, что для тебя невыгодно, что для тебя опасно.
А ты знаешь, что эго тебя убьет. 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 Отец это знает. Поэтому он украшает твое эго, чтобы ты стал целостным человеком. Украшает твое эго, чтобы ты стал ценностным человеком. Запомните это навсегда. Отец будет делать для тебя не только то, что тебе приятно. Отец будет делать то, что в том числе тебе неприятно. Он не твой балетчик. Он твой тренер. Читай это местописание, пожалуйста. Глупый пренебрегает наставлением отца своего, а кто внимает обличением, тот благоразумен. Кто внимает, кто принимает наказание отца, тот благоразумный. Кто слышит, кто принимает наказание отца, тот что? Благоразумный. Скажите, благоразумный. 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 Там мудро принимать наказание. Есть один человек, вот она из Норвегии, она уехала. Постоянно ко мне приходит и говорит: пастор, скажите мне, где мне исправиться. Скажите мне, где мне исправиться. Я говорю: слушай, я не вижу, что тебе исправиться. Если я увижу, я сам и так и скажу. То есть надо лучше вот так ходить к папу, к отцу и говорить: исправьте меня. Где мне исправиться? Бей меня вовремя, чтобы потом жизнь меня не побила. Чтобы потом жизнь меня не побила. Чтобы потом жизнь меня не побила. Вот почему благоразумный тот, кто принимает наказание отца. Он умный. Потому что тогда он избежит публичного позора. Благоразумный принимает обличение отца. Первая часть этого стиха. Глупый пренебрегает наставлением отца своего. А тот, который не слышит наказание, не принимает наказание отца, он что? Не слышит. Кто-то не ходит, кто-то ходит. И, пастор сказал, что я не справился с задачей. Пастор сказал, что я его подвел, но я обиделся, короче. Не понял. Ты что? Что ты сказал? Ты обиделся. На кого? Не, ты стоп. Ты что? Ты сам себе слышал или нет? Не, ты сам себе слышал или нет? То, что ты сказал. Ты обиделся на отца? Обиделся на отца? Ты обиделся на кого? Я обиделся. Но он меня обидел. Я все разозлился. И что? Это то же самое, что ты говоришь. А я все. Я разозлился на Бога. И кто теряет от этого? Кто теряет от этого-то? Кто? Разозлился на Бога. Разозлился на Бога. Ты на Бога разозлился. Ты. Секунда нужна, чтобы он перекрыл твое дыхание. Вообще тебя не будет. Тебе нет. Ты уже все. Что значит разозлился на отца? Тебя нет, ты все. Ты крест на себя положил. Разозлился на Бога. Ты разозлился на Бога. Что ты сделаешь? Дать ему пощечину. Глупый отвергает наставление отца. Глупый. Это должно быть как елей в твоей голове. Ты должен начинать обрадоваться. Стать на колени и говорить: давай, еще раз. Это была правая щеку. Давай левую щеку, я тебе дам, папа. Давай. Ты должен опроситься на еще больше. Потому что это как елей на голову наставление отца. Наставление отца как елей на голову. Наставление отца как елей на голову. Для мудрого только.
Но это только для мудрого. Только для мудрого. А глупый, он считает, что это несправедливо со мной обошлись. Несправедливо со мной обошлись. Вот я умный, я сам разобрался, я сам знаю. Несправедливо со мной обошлись. Пожнешь. Даже если твой отец убийца, сиренного, посадили его, он твой отец, ты должен туда идти и сделать свой долг, как отец, как сын. Ты не имеешь права быть сын отца. Это твой отец. Сиренный убийца – это его дело. Пускай Бог с ним разберется. Но это твой отец. Ты должен прийти, принести ему передачу и говорить: отец, ты мой отец. И этой любовью ты его вернешь на правильный путь. Ты ему не судья, ты ему сын. Ты ему не судья, ты ему сын. Ты ему не судья, ты ему сын. Следующее местописание. Притчи 30:11. По 17 давай сразу. Есть род, который проклинает отца своего и не благословляет матери своей. Есть род, который чист в глазах своих, тогда как не омыт от нечистот своих. Есть род, как высокомерны глаза его, и как подняты ресницы его. Есть род, у которого зубы мечи и челюсти ножи, чтобы пожирать бедных на земле и нищих между людьми. У ненасытимости 2 дочери. Давай. Вот 3 ненасытимых и 4, которые не скажут довольно. Преисподняя и утроба бесплодная, земля, которая не насыщается водою, и огонь, который не говорит довольно. Глаз, насмехающийся над отцом, насмехающийся над отцом и пренебрегающий покорностью к матери, выклюют вороны довольные и сожрут птенцы орлиные. Что сделали вороны с ним? Выклюют. Что сделали вороны с ним? Читай еще раз этот стих. Глаз, насмехающийся над отцом. Это не руку поднять. Это не руку еще поднять. Это только так смотреть унизительно на отца. Это только глаза. Глазами унижать отца. Глазами только. Не словами еще. Не то, что обиделся, не сердцем. То глаза вот так на отца. Что с ним будет? И пренебрегающие покорностью к матери выклюют вороны дольные. Что он сделает вороны? Выклюют. Выклюют. Выклюют вороны. Глаза это. И дальше что? И сожрут птенцы орлиные. И что сделает? Сожрут. Сожрут. Если вы виновны в этом, не важно, кто твой отец. Он твой отец. Он твой отец. Он твой отец. Он твой отец. Но он сидит в тюрьме. Но увкурал. Он вор. А вороны тебя еще ждут. Твои вороны тебя еще ждут. Твои вороны тебя ждут. Ты еще не знаешь, как ты закончишь. Его судьба уже известна, но твоя еще не известна. Какой тюрьме ты еще будешь сидеть? Обидеться на отца? Все, ты finish. Потому что ты эгоист последний. Дай. Когда дать, да. Но когда давать, нет, я имею право. Это мое право, я не согласен. Не согласен? Чем? Ты такой великий, что не согласен? Вороны тебя ждут. Твои вороны тебя ждут.
Это не я написал. Посчитай отца и мать. 11 стих читай. Есть род, который проклинает отца своего и не благословляет матери своей. Нельзя никогда в жизни сыну, ребенку говорить негатив об своем отце. Даже за их спиной. Даже за их спиной. Это другое дело, если ты просто говоришь факт. Ну, мой папа пьет, но я молюсь за него. Это не унижает его. Негатив я имею в виду всякое, что может унижать твоего отца. Ты никогда это не говоришь. Это то, что написано. Проклинает. Есть род, который проклинает. И вороны. Это самое. Выпни глаза. Ты можешь только благословлять отца и мать твою. Благословлять, это значит говорить только положительно. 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 И если есть люди, которые критикуют твоего отца в твоем присутствии, ты должен просто врезаться в них по-серьезному. Не физически, а... Ты должен просто их закрыть рот так по-серьезному, короче. Если кто-то осмелился говорить негатив в твоем присутствии о твоем отца, ты дай ему понять, что в следующий раз ты его скрутишь. И его там уже не будет. Не то, что сидеть с ними в компанию и начинать обсуждать, да, но действительно он не прав. Действительно что? Когда ты стал таким умным? Когда ты стал Господь Бог, что Он все знает, и тайное, и явное. Когда ты стал Господь Бог, что ты знаешь, что у него происходило и происходило за кулисами, когда тебя не было там. Ты все знаешь. Ты знаешь все обстоятельства дел. Ты знаешь всю истину. Ну зачем себе так ненавидеть себя самого так себя? Ну зачем себе так возненавидеть себя самого вот так вот? Ну зачем себе вот так себя не любить, а? Надо закрыть любому человеку рот. Не то, что слышат, когда о твоем отце говорят негативно. Ну, это для тебя должен быть вопрос. Представьте себе, даже если кто-то другой говорит, как пастор Антон сегодня говорит с утра, даже если кто-то к вам пришел, и он начинает говорить о своем отце. Не о моем, о своем. О своем отце плохо. Он уже ненормальный. Но мало того, что он не о своем говорит плохо, он о своем не говорит, он начинает о моем говорить. Моем, ладно, о своем говорит, но о моем, ты что, на самом деле? Баной, о моем, о твое дело, шом, твое дело тут. А из-за какого-то духа, скорбость, какой-то духа слабости, какое слово это? Какое слово я ищу? Робости. Из-за какой-то духа робости, мы малодушие, робость, мы часто говорим, ну да, может быть да, ну да, ты прав, да. Все, ты стал участником чужого греха. Ты стал участником чужого греха. Ты стал участником чужого греха. На ровном месте. Ты стал участником чужого греха. У него какое право осудить твоего отца? Он что? Больной? Надо его выгнать с города. По крайней мере, в своей квартире надо его выгнать. То его присутствие надо его дальше выгнать. 17 стих. Глаз, насмехающийся над отцом и пренебрегающий покорностью к матери, выклюют вороны дольные и сожрут птенцы орлиные. Вот что тебя ждет, если ты не выгонишь таких людей. Пускай никто никогда не обсуждает твоего отца в твоем присутствии. Даже в своем собственном отце, пускай он в моем присутствии не осуждает. Тем более о моем отце. Тем более о моем отце. Тогда у него проблема.
Ndio ni problema. Притчи 20:20. Кто злословит отца своего и свою мать, того светильник погаснет среди глубокой тьмы. Що произойдет с светильником его? Что произойдет с светильником его? Что произойдет? Читай этот стих еще раз. Кто злословит отца своего и свою Что мать, такое злословить? Кто говорит негативно, кто говорит плохо об отце или мать, светильник гаснет. Посреди дня, посреди ночи. Светильник гаснет. Светильник гаснет. Светильник гаснет. Вот почему все люди, которые ушли из посольства и начали говорить негатив, все светильники уже сгасли. Ни о ком из них не слышите. И не можете слышать. Уже все. Нагулялся. Заработал. София, только что мне сказали сегодня два инфаркта. Те, которые были великие вчера, ничего нельзя. Светильник гаснет, светильник гаснет, светильник гаснет, светильник гаснет. Это не я написал. Ни в коем случае нельзя. Говорит негатив, вы гоните любого подобного человека из своего присутствия. Еще раз читай. кто злословит отца своего и свою мать, того светильник погаснет среди глубокой тьмы. И будет глубокая тьма. Тутуни, который 600 человек, я сказал, 500 человек первый месяц. Все. Светильник этих людей гаснет. Это не только смерть физически. Светильник, что такое светильник? Это то, что тебе дает освещение. Это то, что тебе дает свет. То, что тебе дает, чтобы на тебя обратили внимание. Авторитет, чтобы ты был виден. Свет показывает, поэтому вы меня видите сейчас, потому что свет. Светильник дает освещение. Она показывает это самое, сцену, освещение, авторитет, влияние дает. Светильник гаснет среди глубокой ночи. Человек начинает уходить в тьму. Что такое тьма? Никто не слышит о них больше. Все, гасит, свет уходит, и тьма. Не слышно, не видно, не слышно, не видно. А сколько из них вы еще слышите? Гаснет светильник. Нельзя. Это какое писание ты читал? 20:20, да? Да. Читай Исход 21:17. Исход 21:17 тоже. Кто злословит отца своего или свою мать, того должно предать смерти. Это то, что было в Ветхом Завете. Если говорить негатив об отца или мать, пахнет смерть. Смерть пахнет. Может быть смерть финансовая, смерть экономическая, смерть моральная, смерть профессиональная, душевная, физическая. Здоровье начинает страдать. Все начинает страдать. Что-то умирает в человеке, который говорит негативе об отце. Что-то начинает умирать. Все начинает умирать. Сначала здоровье, а потом дело, а потом бизнес, а потом служение. Все начинает умирать потихонечку. А потом физически еще смерть. Какое тогда должно быть отношение к отцу? Не важно, какой он. Не важно, какой отец. Какое должно быть отношение? Левит 19:3. Отношение только одно. Благоговение и почести. Благоговение и трепет. Не важно, что он делает. Алкоголик. Это его проблема. Но я благоговение. Неверующий. Это его проблема, что неверующий. Но я благоговение.
Это мои обязательства перед ним. Он мой отец. Я должен посчитать его. Посчитай отца и мать. Алкоголик, пускай будет алкоголиком. Неверующий, это его проблема. Но я должен посчитать. Да. Левит 19:3. Бойтесь каждой матери своей. 19, по-моему, 30 стих, да. Бойтесь каждой матери своей и отца своего, и субботы мои храните. Я Господь, Бог Первая ваш. часть. Бойтесь каждой матери своей и отца своего. Вот почему я не сторонник того, чтобы на ты, на отца, на мать. Я не сторонник на ты, и отца. Благоговение какое-то должно быть. Какой-то трепет должен быть. Какой-то, не страх такой, панический, а благоговение должно быть. Потому что когда у тебя на ты, ты не знаешь, когда ты переходишь границу. Читай 19, там же, 32 стих. Пред лицом седого вставай и почитай лице старца, и Видите, бойся. почему? Надо вставать перед лицом старца. Перед лицом отца надо вставать. Вставать. Это то, откуда еврейская традиция это пошло. Вставать перед отцом. Вставать. Да. Пред лицом седого вставай и почитай лице старца, и бойся Бога твоего, я Господь. Старца, седой, старец. Это значит как отец. Люди, которые не только твой биологический, то годится тебе отцу. Надо посчитать. Вот такое должно быть отношение. Вот такое должно быть отношение. Давай еще одно место посмотрим. Исход 21:15. 21:15. Кто ударит отца своего или свою мать, того должно предать смерти. Слышали? Ребята говорят, что это не только в фильме бывает так, чтобы ударить отца и мать. Что в Библии должна, в Ветхом Завете, что должно с таким человеком быть? Не слышу. Смерть ждет такого человека. А ударить можно не только физически. Ударить можно и морально, и словесно, и поступками. Это духовная смерть, физическая смерть, душевная смерть, финансовая смерть. Всякого рода смерти приходит на человека, который ударит своего отца. И последнее местописание, Притчи 28:24. Кто обкрадывает отца своего и мать свою и говорит, это не грех, тот сообщник грабителям. Кто-то говорит, что нет, видите, люди уходят из церкви, крадут людей и говорят, что это не грех. Вот квалификация им. Кто грабит своего отца и мать и говорит, это не грех, тот сообщник грабитель. Вот так Бог на это рассматривает вот так. Вот так, как Бог рассматривает.